Набиуллина и все ее предшественники, вот нельзя так говорить Набиуллина, и все ее предшественники, они сделали так, что пятицентовое электричество сейчас стоит уже не 3 копейки, а 5 рублей. Вот спасение экономики. В чем спасение экономики, я тут не могу понять. Это первое. Второе. Значит, если говорить о спасении экономики, да, Набиуллина все-таки закончила экономический факультет, мы вместе учились, она на нашем факультете училась, да, вроде как учили ее политэкономии. Но в политэкономии существует, по-моему, 11 факторов инфляции. И один из них, не самый важный, это монетарная инфляция. И вот она пытается вот этим способом исправить монетарную инфляцию. Сразу хочу заявить, что монетарную инфляцию никакими процентными ставками изменить нельзя, потому что существует давно известная формула Фишера, когда количество продаваемых товаров, умноженных на их цену, должно равняться номинальному количеству денег, умноженному на количество их оборотов. Посчитать это Центробанку невозможно, потому что они могут только посмертным учетом заниматься. Уже все умерли, они пошли, могилки посчитали, и говорят, ой, у нас нарушение, у нас 12%, там 3% инфляции. Посчитать это можно только на блокчейн-платформе, когда у нас идет прямой учет каждой сделки, и баланс формулы Фишера рассчитывается ежесекундно, ежемгновенно. Вот тогда только можно с монетарной инфляцией бороться. Но смотрите, как уже был такой эпизод. Первый раз нас пытались после войны подсадить на эту иглу Набиуллевщины. Вот. Но Иосиф Виссарионович Сталин, несмотря на то, что мы участвовали в этих бреттон-вудских всяких соглашениях, он сказал, построил большой забор, написал там стрелочку и сказал, вот вдоль забора идите, за забор поверните, нам с вами не по пути. И он начал создавать многоуровневую, многоконтурную валютно-денежную систему страны. И у нас была создана пятиконтурная система. Пятиконтурная. У нас были наличные деньги в 2 контурах. Банковские билеты и казначейские билеты. Они хотя бы похожи были, они обменивались, шва никакого не было между ними. Но это разные структуры, по-разному их оценивали. У нас были безналичные деньги, которые тоже не имели шва, но обналичивались очень жестко. У нас были чеки внешпосылторга, когда мы вместо долларов на территорию не запускали доллары на территорию, мы на входе их превращали, опять же, пусть в некий другой контур, но рублевый. И у нас был даже контур переводного рубля, когда мы сумели так придать такую значимость нашему рублю, что все страны СЭФ признали и начали этим рублем рассчитываться переводным. Вот как надо было действовать. А когда мы говорим, что Набиуллина что-то там спасла, она, наоборот, похоронила систему, которая работала и была эффективна. Она могильщица, причем очень эффективная могильщица. Вот. Теперь еще одну вещь, которую Илья сказал правильно. Дело в том, что у нас нет денег рублевых. У нас есть национальный суррогат доллара, который мы можем в соответствии с договором по Базелю-3, есть такой договор, Базель-3, можете его почитать, 700 страниц убористым почерком и написано птичьим языком, там ничего не разобрать, я его несколько раз пытался читать. Так вот, по этому договору Базеля-3 мы имеем право выпускать только те деньги, которые взамен долларов. То есть доллар отдали на Запад, поэтому вот эти разговоры о том, что у нас 300 миллиардов долларов отняли, мы сейчас на них выпустим рубли. Нет, мы на них уже выпустили рубли. Уже один раз выпустили. Второй выпуск будет неаккуратный. Поэтому, возвращаясь, монетарную инфляцию процентной ставкой убить нельзя, только формулой Фишера и блокчейн-платформой, цифровыми всякими технологиями, где Илья является как бы профессионалом и специалистом, но не цифровым рублем. Цифровой рубль – это совсем не то, потому что цифровой рубль – это просто-напросто, как сказать, централизация эмиссионной функции. На сегодняшний день вы же знаете, да, что бумажные деньги имитирует Центробанк, а кредитные деньги имитируют исключительно коммерческие банки под свои залоги, которые они размещают в Центробанке. С плечом. 1 к 2, 1 к 3, 1 к 4, 1 к 5 и так далее. Вот эмиссионную функцию они забирают. Ну, естественно, что банки накроются, если это будет, потому что они живут только за счет эмиссионного дохода. Они же, ни один банк работать на процентной ставке не может. Я правильно сказал. Вот. И вот, если все это обобщать, то я присоединяюсь к миллионам людей, которые понимают, что главным виновником всех
проблем финансовых является именно Набиуллина, ей поддакивает Силуанов. А что касается выхода из этого положения, выход был показан Иосифом Виссарионовичем Сталиным. Нужно вводить многоконтурную систему, которая будет потихонечку забирать на себя все функции, вот эти 5, которые есть, но в разные, каждый контур свою функцию, потому что универсальные средства всегда хуже работают, чем специализированные, понимаете, да? Одно дело, вы на машине ездите по дороге, а потом начинаете на ней пахать землю, а другое дело, вы пашете все-таки на тракторе. На нем как-то удобнее пахать, да? А ездите на машине. Вот специализация всегда лучше, поэтому нужно эти функции разделять. Остаются 2 первых функции – мера ценности и средства обращения. Эти функции неразрывны. Все остальные функции нужно удалить за счет других контуров. И вот тогда мы, может быть, что-то сделаем. К сожалению, с Набиуллиной на эту тему разговоры были. Я не участвовал, к сожалению, но разговаривали на уровне серьезных структур, госкорпораций. С Мишустиным разговор на эту тему был, мой товарищ говорил с ним, но, к сожалению, как только встает банковское лобби, они понимают, что их паразитизм закончится через 3 месяца. Вот. И они поэтому включают все свои финансовые ресурсы для того, чтобы загасить таких умников, как мы с Ильей.